Фен для волос с ионизацией, также от Glossy. В комплекте насадка на магнитном креплении и инструкция, также на русском языке. Фен также есть в белом цвете. Мне нравится стильный и оригинальный дизайн. Благодаря Soft Touch покрытию он удобный и приятно лежит в руке. Фен предназначен для эффективной сушки и укладки волос. Благодаря мощности 1500 Вт создается поток воздуха со скоростью более 22 метров в секунду. При этом имеет низкий уровень шума. Есть 3 температурных режима и умный контроль, который позволяет поддерживать постоянную температуру и предотвращает от иссушения волос. Генерация 200 миллионов отрицательных ионов ускоряет сушку и снимает статическое электричество.